Хочу поделиться своим приобретением новым. Это пылесос, беспроводной пылесос, довольно-таки легкий, примерно 2,5 килограмма он весит. Состоит он из основной части, где есть пылесборник, здесь фильтры, кнопка включения, телескопическая трубка, основная насадка, которая идет для уборки квартиры. Есть дополнительные насадки. Насадка комбинированная с щеткой, насадка для труднодоступных щелей, можно убирать за батареями, в общем, где недоступна вот такая большая щетка. Есть маленькая насадка, которой можно убирать мебель, чистить машину, допустим, пылесосить. Мне она очень удобна, когда я убираю подстилку у собаки. Есть еще крепление к стене. Пылесос будет висеть в таком положении. Еще не прикрепили. И там же можно будет разместить насадки. И очень доступная инструкция. Все понятно на русском языке. Работает бесшумно практически, очень тихо. Можно убираться вечером. Когда поздно приходишь с работы, можно быстренько убраться. Пылесборник можно открыть снизу, вот так, и стряхнуть в мусорное ведро. Либо вот эту нажать кнопку, и тогда он откроется снизу, тоже защелкивается. Это кнопка усиления мощности. При работе можно нажать до максимума, и увеличится мощность, и будет эффективнее уборка. Здесь открывается, здесь находятся фильтры, которые потом тоже можно заменять и чистить. Значит, телескопическая трубка крепится легко, одним щелчком. С этой стороны присоединяем одним щелчком основную насадку. Очень подвижная, 360 градусов. И вот так, когда идешь, она сама поворачивается без особых усилий. Щетка очень удобно еще и тем. Здесь есть контейнер для мелких частиц, например, пуговки, бусинки, какие-то мелкие детали. Они не будут идти в пылесос, а будут оседать в этом контейнере. Очень интересная щетка, в отличие от любых турбонасадок, где есть такие щетки, которые вертятся. Здесь легко ее почистить. Есть такие пластины мягкие, которые помогают собирать шерсть животных, например. Чистится тоже очень легко. Нажимаете на эти лапки, открывается, достали, вычистили все, обратно вставили, осталось, защелкивается. Вот такой пылесос. Дополнительных фильтров не нужно. Данный фильтр промывать нужно водой, мешков никаких нет, не нужно ничего вытряхивать. Промываете водой примерно раз в месяц, можно даже раз в 1,5 месяца, в зависимости от того, насколько быстро загрязняется у вас квартира. Всем рекомендую.